Привет! Я прожил в этом хардкорном мире уже 200 дней и успел построить несколько крутых проектов, но у меня до сих пор нет своего дома. Сегодня я это исправлю и построю свой первый дом из земли. Шутка! Или нет? На такую, казалось бы, легкую постройку ушел не один десяток тысяч блоков. А что из этого получилось, вы скоро увидите сами. Лайки, подписки, но вы и так знаете, что нужно сделать. Также, друзья, хочу сказать, что я буду участвовать в турнире по Майнкрафту, который организовал Феликс, с призовым фондом в 700 тысяч рублей, где будут участвовать Зимон, Тумка, Ксен, Скретч, Фласка, Нойзи, Шегич и Милибри. Сразимся мы в очень жестких минигеймах: ультра-хардкор, прятки, бинго, бедварс и другие. Первый турнирный день начнется 22 мая в 18:00 и остальные 25 и 28 мая в 18:00. Залетай ко мне на стрим в ВК Play Live по ссылке в описании. Итак, на сегодня план такой. Сначала мне необходимо построить хайперлуп для быстрого перемещения из точки А в точку Б, так как постоянно летать 4000 блоков туда и обратно через океан очень долго. А что же насчет дома? Я выбрал место на берегу у той самой изумрудной горы, но для начала его нужно расчистить и подготовить к строительству, добыть множество блоков, включающих в себя землю, и только потом приступать к постройке дома. Вроде план мне понятен, так что пора за работу. Вот такой я дурачок. Здесь у меня в печках уже переплавляется стекло, которое понадобится для постройки дома. Также еще добавилось несколько сундуков, в которых находится очень много земли, а также каменистой земли, из которой я буду себе строить новый дом. К слову, вот так вот выглядит дом, в котором я сейчас живу. Итак, я собираюсь отправиться в ад, чтобы начать копать тоннель для хайперлупа. И надо не забывать взять обсидиан для постройки порталов. У меня, конечно, здесь уже есть портал, но я думаю, что в будущем нужно куда-нибудь его перенести в более подходящее место. Капец, как я давно тут не был. О, господи! Ну, посмотрите на меня. Не, ну явно клоун. What the fuck? Видали? С первого раза. Пока что такое обозначение я сделаю для начала моего хайперлупа, и теперь мне предстоит на 568 блоков прокопаться в ту сторону. Ну, примерно в этом месте надо будет построить портал и посмотреть, где же я появлюсь. Потому что я впервые буду так перемещаться в мире. И интересно, где я сейчас появлюсь. Явно это место не походит на ту деревню. Ну да, давайте сразу же взрывайте тут все, убивайте меня. Теперь осталось только найти отсюда выход. Ё-моё, пугают меня опять эти криперы. Да, интересный я блок выбрал для строительства. Нет. Что ж, теперь мне нужно понять, в каком месте я выбрался на поверхность. О, как же точно я все рассчитал. Какой же я молодец. Я появился прямо в этой деревне. И думаю, где-нибудь в этом месте можно разместить новый портал. И он переносит меня в этот портал, и это значит, что я все сделал правильно. Осталось только немного расширить хайперлуп для удобного перемещения. Для вас прошло одно мгновение, а я успел сделать много интересного. А именно построить формилку грязи, она нам пригодится для фундамента дома. Также скрафтил кучу инструментов для выравнивания территории и даже приступил к терраформингу. Но спустя 20 минут понял, что в одиночку не справиться. И мне нужно что-то такое же красное и взрывное, как и я. Да, эти две красотки фермы мне теперь в разы облегчат задачу. И, кстати, одну из них я уже успел немного затестить. Но на стриме я достроил вторую, и теперь я буду фармить в 2 раза больше пороха. Это, конечно, еще не финальный вариант всей фермы, ее надо будет доделывать и украшать, но это уже сюжет для следующего видео, так что подпишись, чтобы не пропустить. А теперь пора приступать к одной из самых интересных частей и сравнять эту деревню с землей. Так, братан, стоя там, ты для меня представляешь огроменную опасность, потому что если он взорвется, вся эта гора взлетит на воздух. Я вижу, там еще и один ходит, ё-моё. Братанчик, я надеюсь, ты мне не будешь мешать. Не-не-не-не-не-не. Первый есть, сейчас мы отведем второго подальше и получай. Эта гора выглядит очень опасно. Не хотел бы я на ней оказаться во время взрыва. Но есть одна маленькая проблемка, ведь в деревне остались жители, и их 100% заденет этим взрывом. А издалека вести новых жителей я совсем не хочу. Поэтому нужно в срочном порядке их увести как можно дальше от этой горы. Поэтому давай, братанчик, садись ко мне и поехали из этой деревни как можно дальше. Я думаю, тебе здесь будет безопасно, пока посиди, а я сгоняю за твоим собратом. Вот он ходит здесь бесстрашный среди этого динамита. Давай скорее, залезай в лодку. Давай, поехали отсюда, пока на крипера не нарвались. Еще немного и паркуемся рядом. Я даже сейчас для вас комфортные условия создам, чтобы вы здесь смогли выживать. Кушайте, размножайтесь, я надеюсь, вам тут будет безопасно. С вами все в порядке? Я-то думал, я нормальных жителей привел. А мне пора устраивать большой бум. И начну я вот отсюда. Оу, да, сейчас будет большой бум. Нажимаем и, как можно
можно скорее убегаем отсюда. И пошло дело, пошел процесс. Что-то я немного не понял, почему оно перестало взрываться. Ну, тогда мы ставим еще одну кнопочку и как можно скорее убегаем отсюда, чтобы издалека посмотреть на этот прекрасный взрыв. Офигеть, ё-моё, это выглядит просто бомбезно. В прямом и переносном смысле этого слова. Ну все, такой территории мне будет достаточно. Тот ужас я пока оставлю как есть, а уже тут мне придется все разравнивать. Для вас это будет всего на пару секунд, а я здесь залипну, ой, как надолго. Погнали! Ух, наконец-таки за 1,5 часа расчистил почти всю эту территорию. Оставил пока что тот угол некрасивым, потому что для постройки дома он мне в принципе не мешает. И да, наконец-таки прямо сейчас я приступлю к его постройке. И для начала мне понадобится грязь, у меня уже есть целый шалкер грязи, я надеюсь, столько мне хватит для фундамента моего дома. И теперь пора внести первый кирпичик в постройку моего дома, хоть он и будет состоять весь из земли. Как вы видите, он будет не маленьким. Здесь будет главный вход, задний вход и еще 2 входа по краям дома. Но мне кажется, здесь чего-то не хватает. Вот так уже намного лучше. И чтобы крыльцо не казалось таким плоским и монотонным, я сделаю здесь тропинки. Ля, вот это кайф. Мне уже нравится, как оно выглядит. Хоть я еще и даже первый этаж не сделал. Но сейчас я соберу еще каменистой земли. И надеюсь, мне ее хватит на первый этаж. Но, походу, у меня осталось всего 2 шалкера и придется добыть еще. Ну ладно, надо строить хотя бы небольшую часть и уже поставить в дом кровать, потому что солнце садится и сейчас здесь появится огромное количество мобов. Спим, и можно приступать к постройке первого этажа. Конечно, на весь первый этаж мне блоков не хватит, так как в нем будут очень высокие потолки. Но думаю, слоя 3-4 мы успешно положим. Так что погнали. Ну, кстати, с этими ресурсами я успел построить почти весь первый этаж. И да, это пока только 1 этаж, а в доме их будет больше, чем 3. Нужно доставить последние 3 блока, забрать отсюда все мои шалкеры и накопать гравий для каменистой земли. У меня уже есть большой сундук с огромным количеством земли, гравий я накопал, и теперь, наконец, крафтим огроменное количество каменистой земли. А теперь у меня закончилась земля, зато у меня есть теперь 2 шалкера каменистой земли. Забираем их, спим, и пора заканчивать с первым этажом. Я наконец достроил первый этаж своего дома, и знаете, выглядит он, ну, ничего себе. Теперь было бы неплохо сделать крыльцо, потому что вход в дом выглядит как-то пустовато. Количество блоков позволяет мне это сделать, да и там наверху у меня стоит еще 2 шалкера, поэтому погнали улучшать это крыльцо. Получается как-то так, и уже выглядит довольно неплохо. Теперь мне нужно сделать со всех сторон вот такие лестницы на 2-й этаж, ну и, собственно, сделать сам 2-й этаж. Ну и пока я еще не придумал, какого цвета будут стекла в моем доме. О, кстати, лол, что тут делает кнопка? Делаем подъем на 2-й этаж. Пока что он будет такой крутой, потому что я еще не придумал, какой у меня будет интерьер в доме, и, может быть, я здесь вообще поставлю какие-нибудь другие ступеньки. Ух ты, ё-моё, сколько вас тут! Я совсем забыл, что это все дело нужно осветить. А, нет, отстаньте от меня. Надо скорее поспать и расставить везде факела, чтобы здесь не спавнились мобы. Фух, ну теперь пора приниматься за 2-й этаж. И еще спустя час я достроил 2-й этаж, но теперь мне нужно огромное количество дерна для того, чтобы сделать крышу, которая уже будет стелиться к 3-му этажу. Как по мне, кстати, этот 3-й этаж будет самый крутой из тех этажей в доме, и только нужно сгонять за ресурсами, и можно приступать к постройке 3-го этажа. Ну чё, погнали! И вот так выглядит мой 3-этажный дом, но это даже похоже на какой-то дворец. И меня очень сильно достали мобы, особенно эндермены, которые постоянно тырили отсюда блоки. И я решил осветить всю территорию в этом доме, что только есть. И вот такой большой у меня получился 3-й этаж, и мне остается сделать только крышу, чердак и вставить стекла. Но для крыши мне нужно добыть очень много дерна, а его у меня нет. Ё-моё, понастроил тут домов. Поэтому надо улететь подальше, чтобы не портить внешний вид около дома, и добыть как можно больше дерна. Если вам надо разровнять территорию, звоните, пишите, посмотрите, как я хорошо постарался. Я себе докопал почти весь инвентарь дерна, и надеюсь, мне хватит это на крышу дома. Но если что, я просто рядом буду ставить землю, и в какой-то момент она тоже станет дерном. А теперь погнали скорее строить крышу нашего дома.
Итак, крышу дома я почти доделал, и я сейчас нахожусь на базе, чтобы забрать стекло, которое нужно переделать также в стеклянной панели, а также сделать еловые люки и двери, чтобы сделать двери для дома. Переделываем костную муку в белый краситель и делаем белое стекло, а также белые стеклянные панели. Также мне понадобится лаймовый краситель, который нужен для лаймовых стеклянных панелей. Теперь у меня есть все ресурсы, чтобы достроить мой домик, и скорее к нему отправляемся. Сейчас я вам его покажу. Вот он, мой скромненький дворец, пока без окон, без дверей, но сейчас мы это исправим. Вот такой у меня получился домик, и осталось сделать пару небольших штришков. И теперь строительство моего дома официально завершено. И давайте я вам проведу небольшую экскурсию по моему дому. На этом огроменном крыльце мы можем любоваться фонтанчиком, а также заходом солнца. Позади находятся огромные двери, которые ведут на первый этаж моего дома. И все этажи в нем пока что пустые, потому что я не знаю, что в нем можно разместить и как можно украсить. Поэтому даю вам в комментариях полную свободу действий, пишите все, что угодно, и возможно именно это я построю у себя в доме. Потому что в нем места очень много, и я думаю даже влезут какие-нибудь фермы. Потому что это только первый этаж таких колоссальных размеров. А если мы поднимемся на второй этаж, то тоже ничего не увидим, кроме огромного пространства. А еще я тут построил такие прикольные окошечки, которые несут в себе скрытый смысл. И если вы знаете какой, то пишите об этом в комментариях. Со всех 4 сторон есть лестницы, которые ведут от первого до последнего этажа. И сейчас я нахожусь на 3-м этаже, и мне кажется, что это самый крутой этаж. Потому что здесь есть такие крутые большие окна. Кстати, я до конца не определился с цветом этих окон, поэтому с одной стороны сделал зелеными, а с другой стороны белыми. И из-за этого мой дом спереди и сзади совершенно разный. Здесь, ё-моё, постарались эндермены и повытаскивали некоторые блоки, поэтому давайте их поставим на место и отправимся на чердак, но перед этим хочу вам показать вот такие крутые пролеты, которые я сделал на каждом этаже. И на самом деле я их прокопал для удобства, чтобы с легкостью можно было залетать наверх, а также плавно спускаться вниз на элитрах, что будет гораздо быстрее, чем сейчас подниматься по такой крутой лестнице. И мы с вами забегаем на чердак. Тут у меня есть свой личный эндермен, который тырит постоянно блоки и переносит их с одного места на другое. Он с этим отлично справляется, так что не будем ему мешать и побежим дальше. Как вы видите, на чердаке тоже очень много пустого места, поэтому там можно что-нибудь разместить, типа какого-нибудь хранилища или, может быть, даже плавильни. А тем временем я выбежал на крышу дома, и отсюда можно осмотреться, например, вот этого зомби убить, который любит ползать по крышам, или же самим взять, забраться на самый верх этой крыши и любоваться красивейшим восходом солнца. Вот такой вот у меня получился домик. И, кстати, напишите в комментариях, какая сторона дома вам нравится больше, задняя или же передняя. И в скором времени я начну переносить вещи из базы в этот дом. Ну а вы не забывайте про лайк и подписку. А с вами был Микрован. Пока!